вроді така інформація, це насправді так, тому не знаю, приеду в Черкасы, уже посмотрим. Это единственное только. У меня в моем плане ничего не поменялось, просто добавилось немного подписчиков в Инстаграме, вот и все. На пару тысяч и все. Как бы я остаюсь такой же, какой я есть, поэтому больше ничего не поменялось в моей жизни.